Мы разбирали хорошо соперников и индивидуально, как эта команда более живет от индивидуальной игры. И мы старались удержать каждого. И ну, где-то получилось, с копцами справились поначалу, он почувствовал игру. Из-за этого шальные трешки пошли у него, у Калинченко тоже был, были. Но вроде контролировали игру, даже когда очко-очко шли. И в концовке все-таки смогли овладеть ситуацией и дойти до положительного для нас результата. Уже в субботу тоже ваш матч против Будивальника. Днепро набрал хит, Симбрамо в в Киеве с учетом все будет классный поединок, твоя бачка все. Ну, в Киеве все увидите. За руку ну, ну, все ну, можно играть в диване. Ну, так мы сразу после, да, да. после игры посмотрим получится у нас или нет. Желание самое главное. Лучше ему сказать. Спасибо за поздравления. Но первую, первую половину игры как бы мы старались ограничить команду Черкас в нападении, ограничить именно трехочковые попадания на том, на чем они строят игру. Большинство их атак делаются из-за дуги, более опасных атак, так скажем. Да, у них есть игроки, которые давят из-под кольца, но Свою основные массу очков Черкассы получается с периметра. Старались оказать как можно большее давление на игроков с мячом, на снайперов. И в конечном итоге нам то, что мы старались сделать, нам все это в конце выплыло в результат. Снайпера подустали, начались промахи, много было бросков у Черкас через руки. Ну, естественно, нам оставалось только взять подбор с которым у нас по-прежнему, на мой взгляд, проблемы. Не менее, очень хорошо мы контролируем свой щит, но будем над этим работать. Ну и, соответственно, у нас появились сразу быстрые отрывы, быстрые атаки. Защита Черкас тоже начала сдавать сбои. Ребята устали. Ну, я думаю, что мы физически гораздо были лучше подготовлены к этому. Окей, okay. и сегодня в с сейчас да? с один из таких ключевых моментов, в все сбрало Ну, конечно, мы знаем, кто, кто добывает большее количество очков. У Черкас старались выключить его, старались выключить Чемокова. Вот. Немножко не справились с Каличенко, да, знали, что забрасывают туда мячи. К сожалению, не, не могут пока ребята наши справиться с, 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 с такой с таким, с таким стилем нападения. Но ну, ничего, я думаю, что исправим. Ну, примерно три четверти мы играли, как мы планировали, в защите и нападении. Была, как сказать, хорошая организация. Иногда проваливались, но мы всегда смогли восстановиться. А кажется, в четвертой четверти мы пропустили две-три трехи. И после них мы поспешили с нашими атаками. Не доиграли где-то не до конца. И не смогли вернуться, догнать все уже. Сегодня в матче довольно тяжело выглядело ваше нападение с трехсекундной зоны. Мало, мало что получалось. С чем связано? Четвертый, пятый номера сегодня как бы очень с плохим процентом кинули. С чем это связано, я не могу сказать. Завтра над этим будем работать, чтобы так не сыграть в субботу. Отлично играли, я считаю, в плане организации. То, что касается и защиты, и нападения. Очень много промахов из-под кольца, просто невероятное какое-то количество процент попадания просто ужасный. Это не, не какие-то сложные броски, это абсолютно открытые броски из-под самого, из самого, кольца. Но тем не менее за счет хорошей защиты держались. Было где-то там 2-3 провала, где нам забивал мне подряд 2-3 трехочковых если это было в середине игры, как бы эти провалы, они, где-то будут, потому что, ну, как бы, ну, в общем, там уже наши такие моменты где-то где немножко пропускают, ребята где-то, еще не совсем хватает опыта, чтобы играть вот стабильно, вот, но уже играют лучше, и меня это радует, что наши, наши-то парни играют, вот эти провалы, 2-3 провала, которые были в середине, мы их догоняли, да, оставалось время. Вот уже когда в четвертой четверти пропустили эти два трехочковых от Мишулы, там уже не справились прежде всего с каким-то волнением, да, время немножко поджимает, и вроде бы время тайм-аутов об этом говорили, что спокойно время еще остается, но поспешили с атаками. Вот концовки уже атаки были не организованы, не так, как на протяжении всей игры. Если мы при организованных атаках смазали довольно свободные броски, то рассчитывать, что в конце залетит просто на удачу, конечно, не, не, не было никаких шансов в этом плане. Вот. Но радует, что команда сыграла более организованно и в защите, и в нападении. И я думаю, что как бы, этот материал, который мы сегодня получили, он при хорошем анализе послужит нам очень большим плюсом в будущем. Хочется извиниться перед болельщиками, как бы старались, действительно, парни очень старались, и, знаете, виниться, промахи, как-то и, как и не за что. Уже в субботу непростой матч против Запорожья. Как, ну, как вы на него смотрите, потому что Днепр сегодня приезжал в статусе фаворита. Запорожье наверняка приедет сюда в статусе команды там, с амбициями, но не фаворит этого матча. Вы так говорите, сложные матчи. В этом сезоне назовите мне одно название команды, с которыми будут несложные матчи. Все сейчас наберут, даже те команды, которые находятся внизу, в самом низу турнирной таблицы, набирают, это видно, и все матчи будут сложные. Запорожье отличный, отличная команда. Посмотрим, будет ли играть СИЗО в Запорожье, потому что и так у нас задняя линия была без, без опытных людей, да, с, с, с короткой ротацией среди опытных игроков.